Вадим Шефнер. Память о 41-м. О, рассвет после ночи бессонной, и трава в оловянной росе, и шлагбаум, как нож занесенный, над шершавой шеей шоссе. Мы шагаем и голову клоним, и знобит нас, и тянет ко сну. В дачном поезде, в мирном вагоне, лейтенант из привез на войну. Нам исход этой битвы неведом, неприятель все рвется вперед. Мой товарищ не встретит победу, он за родину завтра умрет. Я старею, живу настоящим, я неспешно к закату иду. Так зачем же мне снится все чаще, будто я в 41-м году. Будто снова я молод, как прежде, и друзья мои ходят живых. И еще не венки, а надежды возлагает отчизна на них.